А, ёшкин матрешка. Ладно. Я не буду представляться, просто начну видео. Как я обещала, что я... Ну, я даже не обещала, я просто предлагала. То, что мы... Я только что поняла, я антайн жабры не обвела. Ну, пофигу, короче. Как я обещала, мы будем куда-то другое рисовать. И у меня такая идейка нарисовать. Я никого не нарисовать, просто пустоту. Давайте начнем. У меня прям листочек в форме треугольника, а посередине черная дырка. Даже не дырка, а прямоугольная дырка. Нет, даже треугольная, нет, просто дырка. Круглая. Вот, смотрите. Это не я. Может, такую музыку представить. Я не знаю, как монтировать видео. Но посмотрю, как монтировать видео. Я буду монтировать видео, пока... Что? Неважно. Что получается? Раньше получалось. Раньше лайфхаки работали. Сколько уже время, кстати? Ой, нифига, уже 3 часа. Ох ты же, блин. Телефон упал. О, и чуть баночка с водой не провалилась. Под меня. Что там? Метель, не заканчивайся. Метель нет. Наверное, вы не видите, но... Сейчас метель идет, чтобы приблизить. У меня сейчас самые глаза аж болят. От такого света. Там уже вроде бы кто-то стоял. Или мне показалось. Такая у нас прекрасная шедевральная улица. Да, и мы по этим гаражам еще пройдем. И мы туда... Ой, смс пришла. Ну, с оповещение. Туда мы с этих крыш. Кстати, тут крыша постоянно, когда мы туда залазим, так вот дяденька внутри ходит, и мы от него убегаем. И, короче, мы туда ходим. Иногда с кое-кем ходим. А там другие гаражи, но на них лучше не прыгать. А то ты можешь в них провалиться. Еще вон той стороне. Сейчас ты иду вот сюда. Вон там гаражи есть. Мы там с моей подругой Леной и любим прыгать в сугроб. Особенно на Красном мосту. Это вон там, только вон туда надо идти. Вон туда надо идти. Ну, вон туда, в ту сторону, в смысле. Вот по дороге там... Сейчас, подождите. Ее. Вон домик такой. Ой, сейчас открою окно. Так. Это будет сейчас капец полный. Так, я в халатике сейчас. Нам не стоит... Ой, блин, была не была. Ох ты ж, блин. Ой, снежок. О, он липкий. Аллилуйя, он липкий. Он липкий. Я его бросила. Сейчас. Рука мокрая. Так. Вон. Видите, вы, наверное, не видите такой домик? Он такой желтый. Ах, прям снег улетит мне в лицо. Ай-яй-яй. Ну, короче, вот там есть такая площадка. И там вот за этими маленькими домами... Ой, блин, дяденька. Help me, дяденька. Help me. Я сейчас улечу вместе с телефона. Ай, ну капец. Ну, короче, вон там такая дорога есть, и по ней вон туда идешь. А ты прикольно. И даже не холодно, слушайте. Такая своя рука в снегу. Сейчас снежок слепим. Так, снежок. Нужно было выйти сегодня погулять. Но мне лень. Ой, холодно. Капец. И кидаем снежок. Полетел. Ой-ой-ой. Сейчас поставлю на паузу. Потеплее оденусь, и будет капец.
Ну, варежки не буду брать. А, может, не буду. Паузу. Так. Я уже одела кофточку. И... Вот, я уже кофточку одела. Блин, нужно было вспышку выключить. Ну вот. Вот, я уже вспышку выключила. Вот. Так. Резиночка, потому что и мой зайчик. Скажи всем привет. О, ну тут котова дебил порвал. Ну не обессудь. Сейчас я буду одевать шорты. Ну, мне же надо переодеться хотя бы в шорты. Ну не в штаны, каких я сейчас. Все в штанах. Ну вот, увидимся. Так, я уже все оделась, как вы видите. Вот. Ну и давайте пойдем сначала на балкончик. Потому что я хочу просто постоять. Тогда она на улице не была целый, не знаю, месяц где-то на улице не была. Ну, не считая школы. Плакат мы сегодня уже сдали. О, дяденька, здрасте. За что я сниму твою оплошность? Хочу поржать, может, ну что-то... Ладно. Не работает. А тогда вот и так, но я открою... Ой, слишком близко. Понятно все. А, ну конечно, я забыла. Мы же сделали, чтобы мы не замерзали нифига. Да ёшкин-матрёшкин. Кто? Нужно посмотреть попозже. Так. Мое видео добавлено, идеально. Из-за чего это? Это просто, ну, не от любимого канала пришла. Хотя это... Ой, блин. Ну, это не так уж мой любимый канал, потому что мой любимый канал это... Забыла, как называется он. Что-то на Алф, не знаю. Или Алф, Элф, не знаю. Тетенька. Дяденька. Холодно. Ладно, валим отсюда. Фу. Закрываем нафиг дверь эту. На ней холодно. Ты что сюда приперся, Ричи? Так, открываем шторки. Это... Блин. Ну ладно, пофигу. Так прикольно, слушайте. А я еще ноги грею в батарею. Холоднее, то теплее было. Дяденька! Я помню, как мы орали постоянно с окна у Лены. Там мы попрыгунчики, короче, летом бросали. И они отпрыгивали. Отпрыгивали и куда-то приземлялись. Вы бы видели это. Состояние попрыгунчика. Это даже сейчас вижу. Тут как будто такая пыль на этом здании. А тут, короче, у нас сбоку тут стоит, короче, это такой заброшенный, ну не заброшенный, короче, какая-то фигня стоит, она раньше магазином была, и она прям около нашего подъезда стоит, у нашего подъезда даже стоит. И его какого-то фига закрыли, я даже не поняла, почему, ой, да, постоянно было. Я не знаю, почему, просто закрыли. И сейчас что-то там делают, все говорят, что это теплица какая-то. Сейчас, подождите, паузу. С рекой я снежок слепила. Хоп! Полетел! Нужно батарея погреться. Холодно. Ой, я обязательно сниму. Может даже завтра видео.
как мы гуляем, возможно. Если я, конечно, не замерзну. Сегодня, сори, но я не рисовала. Мне кажется, рисовать... Смотреть, как я рисую, точнее, скучно. О, еще видео. Интересно, что там? Что там вам интересно, наверное? На какие это каналы подписано, что мне очень интересно. Например, когда прихожу со школы, и мне приходит сообщение от этого канала, я прям бегу его смотреть. Я такая, о нет, живот болит, я страдаю. Я раком заболела, я страдаю. Да. Ты что, камеру хотел укусить? Ой, я. Только не ласкайся об него. Смотрите, магия. Чикс. Ой, да ты кисюсь такой, кисюсь. Кс-кс-кс. Давай. Не тупи. Об ногу ты терся, а об руку не хочешь. Только не надо жрать дождик. Ой, ты кисюсь. Ай, как змея как будто. Так неприятно. Хотя прикольно. Че, горячо речи идти, да? Он иногда спрыгивает, потому что ему очень горячо становится. Эй, блин. Ударилась. Ай-ой. Ой, блин. Ай, я коленку ударилась. Так, дышь. Сколько же я вешу? Стоп, нужно отойти. Ой, блин. Упал. Сколько же. Да ё-моё, угомонись. Сообщение тебе. 46. За что? Она такая жирная. Часы не странные. Еще. Нифига, как она уже 3 видео выпустила. Интересно. Ну это мой любимый канал. Когда она выпустит еще новогоднюю серию? Ричи, держи меня. Чуть не упала. Ричи, ты не спас меня. Как ты мог? Дурацкий какой. Ты на дачу хочешь к собачке Джули? Хочешь на дачу? Ну да, она твоя сестренка. Она тебя хочет сожрать. Ты этого не понимаешь. Ты тупой наивный кот. Кс-кс-кс-кс-кс. Только когда вот так вот делаю, он отвлекается. Все. Чё? Наивный котик. Гира, скутер! Гирик! Нужно было, наверное, причесаться. О, легко. Нет. Блин, у меня же сейчас они... Не зря я это делаю. Что они сейчас магнититься будут ко всему. Дурацкое солнце. Так, нужно вот так вот закрыть, потому что с Ричем проблема. Так. Расчесываемся. Ну вот, короче, такое видео. О, нифига, уже 13 минут. Ну ладно, давайте всем пока. Что за тетрадка? Да, Азриэль. Потом Чара и... Кстати, Чара мне как-то запечатлела, получилось. Я Азриэль. Такой, И, И какая-то, какая-то, И какая-то 1 секунда до шока. Вот. 1 секунда до шока, неудачная. Ага. Только листик испортила. Ладно. Это были мои рисунки про Undertale. И сердечко такое. Thanks. Ну, все, всем пока. С вами была я, Алиса. Сори. Ну и всем удачи и пока, как я уже говорила. Да.